Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Ар-Рахман. Милостивый. Алламал Кур'ан. Научил Корану. Халакал инсан. Создал человека. Алламахул баян. И научил его изъясняться. Аш-шамсу валь-камару бихусбан. Солнце и луна движутся согласно рассчитанному порядку. Ван-наджму ваш-шаджару ясджудан. Травы и деревья совершают поклоны. Вас-самаа рафа'аха ва-вадa'аль мизан. Он возвысил небо и установил весы, Алла татгау фил мизан. чтобы вы не приступали границы дозволенного на весах. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Взвешивайте беспристрастно и не занижайте вес. والأرض وضعها للأنام. Он установил землю для тварей. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. На ней есть фрукты и финиковые пальмы с чашечками, والحب ذو العصف والريحان. а также злаки с листьями и травы благоуханные. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? خلق الإنسان من صلصال كالفخار. Он создал человека из сухой глины, подобной гончарной, وخلق الجان من مارج من نار. и создал джиннов из чистого пламени. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? رب المشرقين ورب المغربين. Господь обоих востоков и Господь обоих западов. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? مرج البحرين يلتقيان. Он смешал два моря, которые встречаются друг с другом. بينهما برزخ لا يبغيان. Между ними преграда, которую они не могут приступить. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. Из них обоих выходят жемчуг и кораллы. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Ему принадлежат плывущие по морю с поднятыми парусами корабли, подобные горам. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? كل من عليها فان Все, кто есть на земле, смертны. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام И останется лишь лик Господа твоего, обладающий величием и великодушием. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن Его просят те, кто на небесах и на земле, и каждый день он занят делом. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? سنفرغ لكم أيها الثقلان Скоро мы займемся только вами, о два весомых рода. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان О сонмище джиннов и людей! Если вы можете проникнуть за пределы небес и земли, то проникните. Но вы не проникнете, не обладая властью. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران На вас нашлют зеленое пламя и расплавленную медь, и вы не поможете друг другу. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان И вот небо разверзнется и станет красным, как кипящее масло. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان В тот день ни человек, ни джин не будет спрошен о его грехе. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام Грешников будут узнавать по их признакам, а затем хватать за хохлы и стопы. فبأي آلاء
ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون Вот гиенна, которую грешники считали ложью. يطوفون بينها وبين حميم آن Они будут ходить между нею и кипящей водой. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? ولمن خاف مقام ربه جنتان Тем же, которые боялись предстать перед своим Господом, уготовано 2 сада. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? ذواتا أفنان В них обоих есть ветви. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? فيهما عينان تجريان В них обоих текут 2 источника. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? فيهما من كل فاكهة زوجان В них обоих есть от всех фруктов по паре. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان Они будут лежать, прислонившись на подстилках, выстланных снизу парчой, а свежие плоды этих 2 садов будут склоняться низко. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان Там будут девы, потупляющие взоры, с которыми прежде не имели близости ни человек, ни джин. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? كأنهن الياقوت والمرجان Они подобны рубинам и кораллам. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? هل جزاء الإحسان إلا الإحسان Воздают ли за добро иначе, чем добром? فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? ومن دونهما جنتان
а перед теми двумя есть еще два сада. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? مدهامتان Они оба темно-зеленые. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? فيهما عينان نضاختان В них обоих бурлят два источника. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? فيهما فاكهة ونخل ورمان В них обоих есть фрукты, финиковые пальмы, гранаты. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? فيهن خيرات حسان Там есть девы хорошие, прекрасные. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? حور مقصورات في الخيام Они черноокие и большеглазые, удерживаемые в шатрах. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان С ними прежде не имели близости ни человек, ни джин. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان Они будут лежать, прислонившись, на зеленых подушках и прекрасных коврах. فبأي آلاء ربكما تكذبان Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام Благословенно имя Господа твоего, обладающего величием и великодушием.